Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Благословен Бог наш, всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже иси на небесе, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Суд руки праведник скончавшихся, души раб Твоих спаси, упокой. Сохраняй их в блаженной жизни, я живу Тебе, человеколюбче. Упокоище Твоем, Господи, и нежности святые Твои упокоиваются. Упокой души раб Твоих, яко единый Ты человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне Бог сошедший, обетованных разрешивый. Сами души раб Твоих упокой, и ныне и присно и во веки
успокоение душу сопширову Божика, вождей воинов и всех зе пострадавших односельчан, еже простите им всякому прегрешению вольному же и невольному. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Якогда Господь Бог учини души, и даже праведнее упокояются. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Милости Божия, Царства Небесного и оставления грехов их у Христа бессмертного, Царя и Бога нашего просим. Подай, Господи, Господу помолимся. Господи помилуй. Боже, духовно всякие плоти, смерть поправы, и дьяволу упразднивый, и живот миру Твоему даровавы, сам Господи покой душу усопших раб Твоих, всех зе убиенных православных христиан, вместе светлее, вместе злачнее, вместе покойнее, отнюдь уже от беже более с печали воздыхания, всякое согрешение, содеянное ими, словом, делом, помышлением, яко благие дни человека любит Бог прости, яко не человек и же жил будет и не согрешит, ибо един кроме греха и правда Твоя, правда вовек, и слово Твое истина, яко Ты си воскресение живот, и покой усопших раб Твоих, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, за безначальным Твоим Отцем и Пресвятым Благим, и животворящим Твоим Духом ныне и присно во веки веков. И мудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейший, херувим и славнейший, без сравнения Серафим, без затмения Бога словородший, сущий Богородицу Тебя величаем. Слава Тебе, Христе Божий, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Владыко, благослови. Живыми и мертвыми обладая, воскреси из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвы пречистая Своей Матери и всей святых, души от нас приставшихся в недрах Авраама ученик, и с праведными сопричтет, и нас помилует, яко благо, и человека любит. Аминь. Во блаженном успении вечный покой, подашь Господи усопшим рабов Твоим, всем, где ныне нами поминаемым, и сотворить им вечную память. Вечная ваша память, досто блаженнее отцы и братья и сестры наша, присно поминаем их. Души их во благих водворятся. Вечная ваша память, Господь блаженнее отцы и братья и сестры наша, присно поминаем их. Память рода и рода. Вечная ваша память, Господь блаженнее отцы и братья и сестры наша, присно поминаем их. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Дорогие братья и сестры, мы сегодня с вами начали наше поминание односельчан молитвою, обращением к Богу, о том, чтобы Господь водворил их души в тех местах, где нет ни болезни, ни печали, ни воздыхания, потому что все это они уже пережили на земле, и болезни, и печали, и воздыхания, и страхи, и смерть, и боль души, и боль тела. Когда мы слышим о том, что войны забирают
миллионы жизней человеческих. Это воображение поражает, но это число мыслится несколько абстрактно. А когда мы знаем, что именно на этой земле, что именно в этом месте погибли те люди, которые здесь жили, это проникает до глубины души. И всегда с большим волнением приходишь на это место, чувствуется некая и благодать Божья, обитающая здесь. Потому что многие из они понесли подвиг благочестия. А с другой стороны, понимаешь, до какой степени может дойти озлобление человеческого существа, которое посягает к убийству ни в чем не повинных людей. Когда воины сражаются в чистом поле, это одно. Ни одни, ни другие из них не преступники. Но тогда, когда люди, имеющие оружие, убивают тех, у кого его нет, во всех народах мира, во все времена это считалось тяжким преступлением. Это воинское преступление. И это говорит о глубокой безнравственности тех людей, которые взяли в руки оружие. То событие, которое мы с вами чествуем здесь каждый год, оно преподает нам определенные уроки. С одной стороны, это урок благочестия, любви к ближним, сочувствия, сострадания, сопереживания. С другой стороны, мы видим, что есть и отрицательный пример зверств, которые некоторые допускали в течение военных действий. И наше нахождение здесь каждый год – это лучший способ нам привить к собственному сердцу все самое хорошее и остерегаться тех плохих проявлений человеческих духа, которые, увы и к сожалению, оказываются возможными. Царствие Небесное, вечный покой всем тем, за кого мы с вами молились, а мы надеемся, что они, сподобившись войти в Царствие Божие, в эти дни поминают и нас с вами, как их потомков, как тех людей, которые живут на той же земле, на которой жили и они. Приходите каждый год, чтите, старайтесь принять это все близко к сердцу, так чтобы это не стало формальным правилом, убивающим суть и дух происходящих торжеств. Чтобы это действительно каждым сопереживалось, сочувствовалось. Спаси Господь всех. Аминь.